области проводятся областные сельские спортивные клубы, которые являются ровесниками независимости нашего страны. Первые проведены согласно указу президента в 1992 году и до сегодняшнего дня областные сельские спортивные игры являются основным стержневым, я бы сказал, спортивным массовым оздоровительным мероприятием для сельского населения. Сельские спортивные игры проводятся по 16 категориям которые они сегодня имеют все украинские страны. По 16 категориях участников. От даже мят и до ветеранов от нижней подготовки. 30 плюс 40 плюс 50 плюс 60 плюс 50. И один из категорий, одна из категорий областных сельских спортивных хит, это как сказать, игры направо на право носить звание кращего спортивного села Эти игры названия звание кращего спортивного села впервые были проведены в 2006 году. В том году было, в 2006 году президентом было объявлено год украинского села, и под эту программу было предложено областному руководству в календарь ведения областного спорта в включить впервые обучение украинских И мы ее провели. Необычайный интерес и жартаж получила это премьера. Это комплексная, многоэтапная формирование. Вы понимаете, что сначала соревнования проходят в населенных пунктов, территориальные громады, потом районные определяют лучшие село-районы, село района, и потом выезжаем на областные финальные Впервые мы проводили это было всего в 11 в представим, целый сел. Соревнования проводились по 7 и в этом год наращивалось количество участников, популярность росла. И в прошлом году, в 2011 году, в связи с приходом к руководству КОМОСа, министра агрополитики и продовольствия поселения КОМОСа, который сегодня является председателем Всероссийского федерального спортивного общества вот, поддержана была наша инициатива предложение наше, и э, эти соревнования стали носить украинский статус. И впервые э, в октябре месяце на Воровке, в области, 25 областей представляли лучшие свои спортивные села. На сегодняшний день, это уже седьмой год мы будем проводить э, финальные соревнования областных соревнований. Юга, краще, что-то не сегодня заявилось уже и приняло участие в мини футболе 14 районов, а предварительные заявки поступили по 16 районов. И участников довольно-таки много. И хочу назвать в 2006 году впервые это звание выиграло всего партизанский и Петровский район. Потом менялись победители, но интересная закономерность, что каждый второй год, второй, четвертый, шестой, выиграла, знаете, игры в комплексе. Команда была Катаринска, Поповского района. И как раз в прошлом году они были в Уршине на Азербайджане, и Катаринска представляла нашу область на всеукраинских играх, в Уршине, Сегодня мы проводим соревнования согласно положения все украинское. Оно в корне изменяется от тех условий, которые мы проводили. И с чем-то можно согласиться, с чем-то нельзя согласиться. Ограничен его возраст, у него уже 18 лет. Не допускают студентов, которые временно проживают в других населенных пунктах на период обучения. Мы допускали свои это если это это было, это было, а сегодня мы это было, это считали, что это наша это и, конечно, что, основном, все и мы, конечно же, это было, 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 это это было, это было, это было, Вы понимаете само название, это было, Вот. Оно уже говорит о чем? О том, что участвует по серии, этих по 20-го жители одного диссиндного пункта. В этом году все украинские люди проводятся к селу, добавляются и сервисы. Мы тоже не согласны с этим конечном писали председателя комитета в глаза спортивных имени Алексей Шургинский, в области начальника головного управления, а в этом году, это даже не помню. Официально обратились к письмом в центральную радугу для чтобы некоторые условия были изменены.